Добрый день, меня зовут Владислав Сухаренко, я врач общей практики. Продолжая тему кашля, мы с вами сегодня поговорим о кашле при хронических заболеваниях органов дыхания и различных видах аллергий. Отличительной чертой кашля при данных состояниях является его продолжительность. Также одной из характеристик кашля является его малая продуктивность и возникновение в ночные часы. При хронических заболеваниях органов дыхания и аллергиях кашель крайне редко вызывает повышение температуры тела, только лишь при инфекционных осложнениях. Если вы кашляете более месяца подряд и кашель не вызывает облегчения, это первый сигнал к тому, что вам следует обратиться к специалисту. В данной ситуации вам необходимо обратиться к пульмонологу либо к терапевту. К хроническим заболеваниям органов дыхания относится прежде всего хроническое обструктивное заболевание легких, бронхоэктатическая болезнь, эмфизема. Данное состояние чаще всего вызывается у людей с профессиональными вредностями и у курильщиков. К аллергическим заболеваниям, которые сопровождаются кашлем, прежде всего относится бронхиальная астма. Учитывая, что и те заболевания являются длительно персистирующими, хроническими, то, соответственно, они и требуют постоянного лечения, чаще всего даже на протяжении всей жизни. Это назначение ингаляционных препаратов. Бытует мнение, что длительное использование ингаляционных препаратов вызывает привыкание. Однако не забывайте, что при отсутствии адекватного лечения могут развиться тяжелые последствия заболевания, а также оно может перейти на более тяжелую стадию. Знайте одно, что при адекватном назначении ингаляционных препаратов в первую очередь повышается уровень качества вашей жизни. Основным методом диагностики хронических и аллергических заболеваний при кашле является спирография. Данный метод позволяет с точностью установить данный диагноз и назначить соответствующее лечение. В любом случае, не занимайтесь самолечением. Помните, что даже хронический кашель можно укротить. А завтра мы с вами поговорим о кашле при сердечно-сосудистых заболеваниях и заболеваниях органов пищеварения. Всего доброго, до свидания.